Так, дорогие друзья, если вы таким же окажетесь невнимательным, как и я, закажете себе фаркоп для версии лонг, то придется вот так вот снимать, чтобы вообще что-то куда-то впихнуть и потом регулировать задний бампер. Я оказался очень невнимательным, и поэтому все пришлось раскручивать и снимать. Как-то так. Только после этого она влезла, эта балка, потому что ей не хватает места. Бампер в него упирается квадратом как раз. Ну, сейчас, надеюсь, все прикручу, соберу. И будет все good.